У нас в городе произошло огромное ЧП. Город чуть не потерял выдающегося революционера и общественного деятеля Федирка. Герой нашего времени, герой Федирка, вышел из сессионного зала, почему-то показал ему неприличный жест и обозвал его чуркой. Но когда Валерий попросил его извиниться или хотя бы объяснить свое поведение, он ему сказал, что мы все уголовники, и перейдут с уголовниками, он разговаривать не будет. В результате чего он отримал э, в леща. Э, пощечину. Я считаю, что Валерий поступил как офицер, как мужчина. Я не выдержал. Я дал ему пощечину. Я считаю, что это было невозможно выдержать ни одному человеку, тем более мужчине, тем более после столько такого количества оскорблений. Ну, собственно, и все. Что, что вас... А ну, не требуется. Вы знаете, что, торговля, что Просто вскочу в зал, вдар і вибіг. Це сильне, серйозно? А він сильно у вас побив? — як ви? Ні, він один раз сильно кулаком в лице, якраз сидів з людьми, розмовляв. Він вибіг просто. Вибіг з залу. Коли я вийшов слідом, бо по мені почала голова крутитися, вийшов з ставни, почали підбігти, Тут є аудіозапис, що вони там. Проклинати, щоб ти здох, так далі тому подібне. А рушання не здівательські з камерою, щоб там, що, там, ми тебе засунемо, ми тебе зробимо так далі тому подібне. Ну, це просто конфлікт затягнувся вже, не знаю, дуже серйозно. Швидка зареєструвала тим, що ну, зараз я поїду, зроблю рентген, тому що я себе погано дуже почуваю. І, ну, щоб тиск високий, під 200, дали зробили у і все. Та ціні,

<говорит> он там уже в зал, да, да? да? Да, И да. Он, он, он все, и, все, и вышел, да? и, вышел да? Да. И, он постоянно... и я вышел, я и я нервничал, что я он... с ним не договорил, и... потому что он реально меня оскорбил, унизил. Я говорю о том, что говорил он, автомайдан, всему, что мы подонки, э, э, как он нам еще говорил, организованная преступная группировка во главе с... Со мной. Во главе я? С, э, бывшим работником э, наш... милиции. Организатор полковник милиции. организатор, полковник милиции в запасе. После этого он вышел, начал обзванивать там договариваться, кто будет его вопрос решать. Я не говорю, что он 1.02, милицию вызвал. Если было так, я понимаю. И он тут же сказал, я вас всех, автомайдан, засажу, во главе Старгонск. Засажу. Вы будете в на все сидеть. Mm -hmm. Вот так и сказал. Это его были слова. Да, а потом мне сказал, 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 у меня к тебе претензий нет. Тебя там чуть ли не беспокоит. Это говорит у вас вон, идиот. Но меня тут в этот момент просто не было, что обидно. Потому что я вам скажу честно, можете так и написать. Я бы в стероз другой рукой, по другой щеке по щечке. Так, чтобы и правду было сотрясение. У нас очень осталось. Мы с ним записываем. кондиционер не работает. Ну